Здравствуйте, уважаемые наши зрители! В настоящее время у большого количества детей возникают трудности с математикой. И есть такое, помимо дислексии, есть такая вещь, как дискалькулия. С дискалькулией работать достаточно непросто. При дискалькулии у ребенка не формируется количество числа и количественный счет. Ему трудно считать, потому что он считает каждый раз заново. Как определить, есть у ребенка дискалькулия или нет? Попросите ребенка считать не от одного, а от двух, например. То есть 2, 3, 4, 5. Детям с дискалькулией очень тяжело продолжить счет от другого числа. Им трудно определить, сколько здесь. Когда вы обычного ребенка спрашиваете, например, положили 5 предметов перед ним и спрашиваете, сколько здесь. Большинство детей с легкостью определяют, что тут 5 предметов или 4 предмета. Если продолжить тренировать ребенка дальше, что он легко определяет, что там, где лежит 6 предметов, что это 6 предметов. И делает это без пересчета. Для детей с дискалькулией, для них трудно определить число предметов больше 4. И поэтому с ними постоянно нужно тренировать этот навык счета. Для помощи родителям, у кого есть проблемы с счетом, и для помощи родителям, у кого есть проблемы с математикой у детей, мы создали такие 2 пособия. Игры в клеточку. Одни игры в клеточку начинаются от детей от 4 лет, другие являются продолжением этой первой части. Сразу скажу, что эти игры подойдут не только детям с дискалькулией и с проблемами с математикой, они подойдут любому ребенку, которому просто интересно играть в числа и в математику. Игры в клеточку помогут детям полюбить математику и понять, как им считать. В наших играх есть несколько упражнений, которые формируют количественный счет. И тут много разных карточек и игр, и есть вот разные карточки, с которыми легко определять количество. Помимо всего прочего, есть игры, которые помогут ребенку запомнить геометрию цифры. У детей с проблемами счета трудно запомнить, как выглядит само число. Для этого тут тоже в книжке есть несколько игр, чтобы запомнить, как выглядит число. Притом, для того, чтобы запомнить числа, можно играть как с самими числами, так и с образом числа, то есть запоминать числа с помощью идентического образа, например, как это дается на этой страничке. Игры в клеточку формируют не только геометрию числа, не только количественный счет. Тут много игр на состав числа, а еще есть игры, которые помогут ребенку в таблице умножения, помогут ему понять, что такое четное, нечетное число, простые числа, понять и организовать самому процесс усвоения таблицы умножения. Также они помогут ребенку начать разбираться в текстовых задачах. У современных детей очень часто возникают проблемы с текстовыми задачами. И в большинстве случаев предлагается действовать по каким-то схемам, превращать задачу в схему и решать ее от этой схемы. На самом деле детям очень тяжело превратить задачу в схему. Если вы пытались это сделать, то вы это заметили. Однако им легко сочинять задачи самим. Если у вас ребенок испытывает трудности в понимании текстовых задач, то я предлагаю такой способ. Начните с того, чтобы придумывать задачи про все на свете. Просто идете по улице, увидели несколько машин, попросите ребенка сочинить задачу. Например, он говорит, было там 4 машины, одна уехала, сколько машин стало. Обычно дети, когда начинают сочинять задачи про что-либо, они забывают задавать вопрос. То есть они вам сочиняют целую историю, про машины, или про деревья, или про самолеты, но при этом не спрашивают, сколько стало там, сколько теперь, насколько больше. Вы даете ребенку выговориться свободно и спрашиваете, а что спрашивается-то? То есть, когда вы учите ребенка составлять задачи, нужно давать ему выговариваться со всеми идеями вначале, а потом уже исправлять его ошибки. Но не говорить, что он сделал ошибку, а просто спрашивайте, а что требуется найти?
И для того, чтобы ребенок действительно разобрался, как ему составлять задачи, вы можете сами придумывать с ним по очереди задачи. Сначала он шел, придумал вам задачу, вы ее решили. Потом вы идете, придумаете ему задачу. В принципе, такие игры с задачами позволяют ребенку гораздо быстрее разобраться, что такое задача. И второе, я вас адресую к тому, чтобы понимать прочитанный текст. Все наши ролики работы со смыслом подойдут для того, чтобы сформировать понимание смысла задачи. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. До новых встреч!